Привет, друзья! Сегодня у нас тема CEM, центральный электронный модуль у Volvo V50. То есть здесь у нас находятся все номероки, если кому интересно. Но самая проблема, почему мы его будем разбирать и подшиваться, и так же само вот у нас блок управления двигателем, моторник, Siemens, так как пропала синхронизация. То есть при снятии клеммы или других неполадок автомобиль теряет синхронизацию, то есть и больше не заводится. Показывает ошибку иммобилайзера. И нам что следует сделать? Значит, считываем блок управления двигателем, полный дамп, то есть здесь красиво видно, то есть считывание дампа. В принципе, вот когда мы считали дамп, мы можем сделать синхронизацию. Именно синхронизация идет не в самом большом файле, да, tuning файл DTF, а именно в EEPROM. То есть в EEPROM находится вся данная информация, которая нужна, чтобы синхронизировать нашу с вами, значит, систему именно с CEM. Здесь вот показывается Volvo V50 not starting, то есть immobilizer problem. Здесь очень много видосов разных есть по эту тему. Мы тоже можем это сейчас сделать, такую синхронизацию, то есть, и снова автомобиль будет в порядке, с новой синхронизацией будет хорошо заводиться. Здесь у нас идет подключение к процессору, который находится в CEM. Вот так выглядит синхронизация. То есть блок мотора нам нужен. Также нам надо ABS-идентификатор. Уже с ABS-идентификатором мы можем произвести трехсистемную синхронизацию. То есть SID-803 это блок мотора. И 1M84F это у нас данный процессор в CEM, центральном электронном модуле, который находится под бардачком. Белый такой, красивенький. Там есть два процессора, которые являются один заблокированный, а второй открытый. После считывания, то есть мы этих файлов синхронизируем и заливаем в блок мотора, то есть SID-803A Volvo. Он находится также под крылом левой стороне. То есть эти на дизельных моторах 1.6, 2.0. И, в принципе, после всего этого мы автомобиль можем уже нормально завести. У нас нету проблемы с иммобилайзером. То есть на панельке не показывает. Так что thanks for watching.